Возлюбленные Господом, дорогие братья и сестры, давайте вместе скажем единодушно, едиными устами, слава нашему Господу! Ибо до сего часа помог нам Господь, и по величайшей милости Господи мы имеем такую возможность собираться в Доме Божьем, и вместе единодушно, едиными устами славить и восхвалять Господа. Ибо Слово Божие говорит, Иисус говорит, настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться в Духе истине, и таковых поклонников ищет себе Господь. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему поклоняются в Духе истине. И знаете, братья, сегодня с самого утра ну, на утреннем служении увещевали, как важно дорожить этими минутами общения, братья и сестры. И я хотел бы поддержать братьев, потому что, знаете, как я сам приехал из города Горловки, это Донецкая область, как бы, знаете, как бы, когда это пережито на, на своем опыте, поэтому я и так всегда и на региональных служениях увещеваю, как важно не только приходить в воскресенье, но приходить и в будние дни, запасаться этим живым маслом, живительным маслом, чтобы светильник наш горел, горел, иметь духовное общение, духовное общение с духовным отцом, братья и сестры. Как важно не пренебрегать этими минутами общения, потому что, знаете, как, как и у нас в нашей, ну, в нашей местности было, знаете, как мы так же само собирались, так же само я смотрю, как мы так же само жили. У нас супермаркеты на каждом шагу, город Горловка где-то 40 километров от города Донецка находится, порядка 300 тысяч населения. И знаете, как жили в изобилии, всего хватало, как и у вас, знаете как. Но настал момент, в одно мгновение все поменялось. Когда в один момент проснулся и за окнами моего дома рвутся снаряды, и столб дыма стоит до неба, знаете, как бы. И все в корне переменилось, знаете. Служение мы не имели такой возможности в течение 9 месяцев. Мы первое служение, которое у нас состоялось, это на Пасху. Мы собирались по регионам в целях меры безопасности. Мы не имели возможности собираться в Доме Божьем. Поэтому как важно дорожить этим общением, братья и сестры. Не пренебрегать, или, ибо в свое время, знаете, как бы, чтобы мы не потом не пожалели. Господь, знаете, Приходя на это место, Господь желает, Господь изливает реки, потоки, воды живой для каждого из нас. И каждый, пришедший на это место, Бог желает каждому сказать через уста братьев. Знаете, как еще хотелось бы сказать, настал тот момент, знаете, это была теоретическая часть. Но у всех у нас в жизни наступит практическая часть. Когда, знаете, когда будет проверка, на каком ты основании строил свой духовный дом строил ты или его на твердом основании, на Слове Божьем, на Иисусе Христе, или ты строил его на песке. Знаете, настал тот момент, когда ну, люди были в страхе. Ну, никто никогда, знаете, когда в окно смотришь и видишь, что это уже не кино тебе, это не кинофильм. Конечно, страх одолевает. Страх – это самое страшное состояние, знаете, это страх, это то состояние человека, посредством которого враг – который пришел украсть и погубить, желает сковать, парализовать разум человека. Когда человек находится в страхе, разум парализован, он не способен адекватно мыслить, адекватно поступать. И знаете, наступает момент, когда надо будет принимать решение, что делать дальше. Как и у нас в той местности настал момент среди христиан, что делать дальше. Ехать куда-то или оставаться на месте. Знаете, и как важно, я хотел бы подчеркнуть, это из личных переживаний, как важно иметь личные отношения с Богом. Личные отношения с Богом. Не раз мы в Слове Божьем читаем, зайди в тайную комнату и скажи в тайне Богу, и Он воздаст тебе явно. Знаете как? Иметь личные отношения. Иисус говорит, я есть добрый пастырь, я есть дверь овцам. Кто войдет мною, тот спасется. Я знаю своих, и свои знают меня и знают голос мой, и идут за мной. Братья и сестры, наступит момент, когда надо будет принимать решение. Но это решение можно принимать в страхе, и когда потом мы где-то куда-то едем, куда-то спешим, уезжаем, и потом мы понимаем, что это не то решение, которое надо было. Как важно иметь личные отношения с Господом и чтобы это решение было от Господа, Господи, какова воля Твоя на жизнь мою? Как ты желаешь прославиться в жизни моей? Что мне делать дальше? Как что Ты повелишь? Знаете как? И овцы знают голос мой и идут за мной. Как важно братья и сестры иметь личные отношения с Господом. И чтобы мы были движимы не страхом. Страхом, потому что все вы знаете, что такое страх. Допустим, когда вы переживаете потерять работу, то страх сковывает вас, потому что что будет дальше? Как я прокормлю семью? Ну, работу и все дает Бог. Все, что и жизнь сохранил до сего часа каждому из нас это только Бог. Его величайшая милость над каждым из нас. Братья и сестры, знаете, это когда переживаешь это на личном опыте, то как бы оно все по-другому смотрится. Знаете, как, когда была теоретическая часть, то одно, а когда практическая часть это совсем другое. Знаете, как, как важно искать воли Божией, Господи, как Ты желаешь прославиться в жизни Моей что ты повелишь исполнить, что ты повелишь исполнить, Господи. И знаете, когда только все это началось, я как бы так открыл песенник, я взял его с собой. Открылся из песни Возрождения 18.95. Я прочитаю буквально три куплета. Там, где такие слова. Ты на месте стоишь, что Господь тебе дал, на том месте, куда Он поставил тебя. Только там он тебе будет посох и щит, там лишь плод принесешь его волю творя. И захочет тебе он послать благодать, то не будет искать по широкой земле. Он на месте твоем тебя будет искать, на том месте, где он приготовил тебе. Оставайся, мужайся и твердо держись, на том месте, куда он поставил тебя. Если крест твой удел – не сходи со креста. Если пламень огонь, не страшись огня, не вздыхай, не смотри с огорчением кругом. Если место сокрыто и скромно твое, на том месте, что сам Господь Бог тебе дал, хочет Он, чтобы прославил ты имя Его. И последний, знаете, стих, кто говорит, ведь когда Он придет, то не будет искать. По далеким местам Он тебя на земле. Он искать тебя будет, наверное, лишь там, на том месте, что сам приготовил тебе. И тогда, о блаженство, тебя он найдет на том месте, где было служение твое. И в другое он место тебя вознесет бесконечное, чудное царство свое. Знаете, как важно, чтобы каждый из нас осознавал, что цель нашей жизни, цель нашей жизни – это небеса. Цель нашей жизни – это встреча с Господом. Цель нашей жизни ⁇ это достичь тех небес. Иисус говорит, кто мне служит, мне да последует. И там, где я, там и слуга мой будет, братья и сестры. И я думаю, что каждый из нас жаждет этой встречи с Господом. Знаете, и все, что здесь, это на этой земле, это все временное. И все мы жители Небесного Царства. Жители Небес. И каждый, я думаю, что жаждет услышать слова. Сын мой, дочь моя, я ждал тебя. И как важно, знаете, как вот мы читаем, Иван Леот, Иаков пишет, с великой радостью принимайте, братья мои, это с первой главы, со второго стиха, с великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершены во всей полноте, без всякого недостатка. И в 12 стих говорит, «Блажен человек, который переносит искушение, потому что был испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь любящим его, который обещал Бог любящим его». И я знаю, что каждый из нас будет в жизни испытан. Знаете, как бы пришло такие обстоятельства в жизни нашей, что мы даже никто не думавший, не гадавший. И знаете, как важно быть водимым Духом Божьим. Жить по Слову Божьему. Господи, куда ты повелишь пойти? Надо, значит, поедем. Надо, значит, останемся. Как важно не одевать чужую одежку на себя. Смотрим, что кто-то едет, и мы поедем. Как важно иметь личные взаимоотношения, как важно, знаете, эти обстоятельства показали, как важно питаться из этого, как апостол Петр пишет, и вы имеете вернейшее пророческое слово. И правильно делайте, что к Нему обращаетесь, ибо это есть светильник в ноге вашей. Как важно питаться этим чистым словесным молоком. Как написано, что не могут из одного источника течь и сладкая, и горькая вода. Не то, что входит в человека оскверняет, но то, что исходит. И Слово Божие говорит, если мы в этой жизни только надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. И как важно, знаете, как искать близкого общения с Господом. Господи, как Ты желаешь прославиться в жизни моей. Что Ты желаешь соделать в жизни моей. Не искать своего а искать горнего, знаете как? И все эти обстоятельства показывают, что чтобы мы питались только из этого источника, потому что те обстоятельства, которые у нас, знаете, поначалу все начали быть подвластны многие христиане подвластны этой информации. Я не говорю, что христиане не должны быть проинформированы, можно пользоваться информацией, но не жить той информацией, которая льется из этих источников внешних источников. А наш источник это только один, это вернейшее пророческое слово. Пить только из него, питаться и из, из, вас потекут реки, потоки, воды живой. Знаете, когда переживаешь это личное присутствие, когда мы приходим в Дом Божий для того, чтобы иметь личное общение, не просто, знаете, как быть забывчивыми слушателями, но переживать и слышать, и быть чутким каждому, каждому слову, которое говорится с кафедры, потому что Бог желает проговорить каждому из вас, каждому слово свое. Знаете, как важно всегда, так знаете, молиться за братьев, которые проповедуют, чтобы Бог влагал им то, что актуально на сегодняшний день. И как важно пребывать в любви, в единомыслии между собой, в любви, потому что Слово Божье говорит, что только совершенная любовь изгоняет страх. Как важно, чтобы в сердце нашем был страх Божий, а не страх человеческий, потому что когда страх человеческий обладает нашим разумом, то мы неадекватны, знаете. И как важно, чтобы мы разум свой, мышление и сердце отдавали Господу. Господи, управляй разумом моим, управляй мышлением моим, управляй сердцем моим, управляй слухом и глазами моими. Господи, руководи, как Ты желаешь. Не как я хочу, Господи Иисус, как Ты желаешь. Как важно быть, братья и сестры, знаете, чтобы мы жили по духу и поступали по духу. И эти все обстоятельства, знаете, как Бог дал для того, чтобы церковь сплотилась, знаете, чтобы церковь действительно была сплоченным, единым сплоченным организмом. Чтобы мы много читаем, что Бог есть любовь. И как важно, чтобы мы пребывали в единомыслии, по учению, знаете, как Бог же терпение и утешение, да дарует вам пребывать в единомыслии, по учению Иисуса Христа, дабы вы единодушно, едиными устами славили и прославляли имя Господа нашего Иисуса Христа. Смотреть только на Христа, идти только за Христом, знаете как, потому что никто не знает, что будет завтра, поэтому как важно приходить и быть водимыми, знаете, только Духом Божьим. И знаете, эти все обстоятельства также показали, ну как бы свидетельство такое, когда все эти обстоятельства произошли, как бы работы все лишились, пенсионеры 7 месяцев без пенсии, как бы с продуктами питания напряженно. Но все мы собирались на регионе, и все мы искали Горнева. И когда мы ищем Горнева, и Слово Божие говорит, ищите Царство, ищите Царство Божие, правда Его, а остальное приложится вам. Не забудьте, что вам есть, что вам пить, во что одеваться. И это, знаете, я просто говорю не из-за того, что просто как меня, это когда мы пережили это на самом деле когда не было там проблемы были с продуктами питания, но мы искали горнего, и Бог говорит, не заботьтесь, остальное приложится вам. И знаете, Бог знал, открывал небесные источники, и братья там западной Украины пересылали продукты, там, и день, деньгами помогали, финансово, знаете как. Как важно нам искать горнего, как важно ищите горнего, где Христос сидит, Одесную Богу, чтобы взор наш был устремлен только в небо, и как, чтобы имя Господа прославилось в жизни нашей и в сердцах наших, а Ему да будет слава и хвала во веки вечные. Аминь.